Всем тяговодам привет. По поводу скрипа средней панели, смотрите, вот, конкретно в моем случае скрипит вот это пианино. Вот. Снимается оно элементарно, но держится на двух винтах всего. Вот. Скрипит вот эта вот часть нижняя. Вот я наклеил сюда сейчас уплотнители, нашел там на работе все. Вот. Сейчас буду собирать. Разбирается все элементарно, короче. Вот разъемчик один. То есть сами все можете сделать. Не надо никаким дилерам обращаться. Вот. Дело. Она на защелках вон. Еще защелочки вот такие. Вот. Вот так она туда вставляется. Вот. Хоба. Все. Все. Теперь оно ничего не скрипит. Вот. Ой, извиняюсь за съемку. Неудобно одной рукой. Вот. Вот два винта, короче. Вот. Эта штука вся. Вот она. Тоже вся на защелках. Она отстегивается элементарно. Вот. Отстегивал я ее. Сейчас покажу. Вот. Сейчас винты поставлю. Вот. То есть любой может сделать это сам. То есть даже никаких там специнструментов не надо. Вот. Вот она. Вот я прикручиваю. Сейчас ее назад. Раз винт. И вот сюда второй, короче. Вот я его поставил. Сейчас. Вот, два. Так, готово. И вот эта штука, она просто вот, как бы вот она защелкивается. Вот так. Вот она стояла. Снимал я ее вот отсюда. Вот смотрите, вот. Вот здесь я ее поддел аккуратно. И она прям тык-тык-тык-тык. И вся вышла, короче. Можно обычной плоской отверткой. Вот, ничего вы не испортите. Вот. У меня пластиковая эта штука была. Вот, для снятия этих панелей. Вот, сейчас назад поставлю. Все. Все будет, зачепись. Вот. Как-то так решается эта проблема. Вот сейчас я шатаю. Теперь у меня ничего не скрипит. Вот. Но этот сверчок, конечно, достает конкретно. Вот. Ну, всем удачи. Пока.